Доброе утро, Кировоград! Часто ли вы бываете на кинопремьерах? Мы продолжаем путешествовать и предлагаем прямо сейчас побывать на такой кинопремьере, не выходя из ваших квартир. Если вы готовы, то пойдем. В Кировограде состоялась премьера фильма о жизни и творчестве композитора Короля Шимановского. Премьера в лучших традициях проведения подобных мероприятий с оркестром и шампанским собрала полный зал ценителей творчества композитора. Это первый и пока единственный украинский фильм о выдающемся поляке, которого и мы по праву можем считать своим земляком. И что самое приятное, над фильмом около полугода работали мои коллеги, кировоградские телевизионщики, среди которых режиссер ранковой кавы Зоя Богдашова и наш оператор у нас спільно с керівництвом виникла ідея зробити програму про когось з видатних єлисаветграців, але з польським корінням. И так співпали наши бажания керівництва и моє бо я давно хотела сделать про Кароля Шимановского фильм. Жанр фильма его создатели характеризуют как художественно документальный. Он содержит сотни фотографий, отрывков писем и воспоминаний самого Короля Шимановского, а также его родственников, друзей и единомышленников. Голос за кадром принадлежит артистке театра имени Крапивницкого и Недорошенко. Юного Кароля Шимановского сыграл Тимофей Конорян. Главную же роль исполнил заслуженный артист Украины. Олександр Александр Ярошенко, на себе ощутивший разницу между театральной сценой и съемочной площадкой. Найперше и найголовніше те, що тут в тебе є другий шанс. <сум> тобто, щось не вийшло, дублик, дублік, десь там інший ракурс, десь там щось, якась лажа попала в кадр. Можна ж все це перезняти, переробити, в принципі. А на сцені, якби, те, що ти робиш, воно відбувається зараз. І якщо лажа, то все видят, и ты уже это не выправишь. Готовясь к роли, Александр ознакомился с вагоном информации о герое. И что самое интересное, нашел между собой и Шимановским много общего. Я там у Що він дуже любить от, спокійні місця, гори, природу. От, це його надихає. Скажімо так, в нас з ним це дуже спільне. Я теж підчерпую якісь творчі сили з якихось таких природних речей зі спокою, такого єднання, там, можливо, це там, високопарне якось звучить, але воно працює. Тобто треба десь поїхати, десь відсторонитися від усього, набрати сили, як то кажуть, природні, і тоді можна далі класно, спокійно працювати. До да, премьерный показ фильма «Кароль Шимановский. Украинские стыжки польского гения» состоялся на Международном телевизионном фестивале национальных меньшинств «Миридный край» в Закарпатье, где получил позитивные отзывы. Для тех же, кто не смог выбраться на премьеру в Кировограде, у создателей проекта тоже есть хорошие новости. Цей фильм уже побывал в эфире канала «Кировоград». о 12-й годині дня думаю, що потім ще він буде повторюватися в ефірі. Також сьогодні ми даруємо диски з цим фільмом дуже багатьом людям, і вже в багато закладів нас запрошують робити вже такі закриті покази саме для цих закладів. Тому цей фільм ще дасть про себе знати. Вскоре обещают авторы фильм можно будет посмотреть в интернете, а еще в ближайших планах перевести фильм на польский язык и подавать его на различные конкурсы. Ранкова Кава поздравляет коллег с премьерой, вы же, уважаемые телезрители, продолжайте путешествовать с нами, увидимся.